Привет, бойцы! Вы как всегда на канале Балгеймер, и уже сейчас я чувствую себя намного лучше, чем ранее, так что в будущем я все чаще буду радовать вас видеороликами с моей озвучкой. Но, к сожалению, в последнее время появляется не так много новостей, связанных с разработкой мобильной CQB игры под названием War in Arms, поэтому сегодня мы пытаемся понять истинную причину происходящего. Ну а перед тем, как мы начнем, большая просьба поставить лайк этому видеоролику, а также досмотреть его до конца, ведь только от вас зависит судьба этого YouTube канала, ну а мы начинаем. Если честно, за все это время разработки War in Arms у вас наверняка возникло огромное количество вопросов не только к нашим любимым разработчикам, но и также ко мне как ютуберу, который каждый месяц публикует контент на данную тему. Из ролика в ролик вы спрашиваете меня о долгожданных новостях по разработке War in Arms, а также с нетерпением ждете публичного тестирования игры. Но, к сожалению, даже несмотря на недавнее получение финансирования, разработчики все еще готовятся к публичному тестированию War in Arms, а именно исправляют огромное количество ошибок, а также добавляют немалое количество нового игрового контента. А самое крутое именно то, что в последнее время разработчиками было сделано 18 различных изменений, а это указывает лишь на то, что скорее всего уже в ближайшее время, а именно до конца этого месяца, мы наконец-таки узнаем дату начала публичного тестирования War in Arms. Но даже несмотря на то, что новостей в последнее время по разработке данной мобильной CQB игры не так много, но поверьте, они есть, и мне есть о чем вам рассказать. В общем, как вы помните из предыдущего видеоролика на данную тему, разработчиками было принято решение переделать карту Oasis, которая должна появиться в публичном тестировании War in Arms. И поверьте, у них неплохой прогресс в этом направлении, и его результаты вы как всегда можете видеть сейчас на экране. Опять же, не стоит писать какие-то гневные комментарии, все это еще находится в стадии разработки, и со временем карта Oasis станет только круче, а также интереснее. Более того, разработчики улучшают новую карту, а именно добавляют новые текстурки, а также тестируют новые разрушаемые шейдеры. Не знаю как вам, но это уж точно не похоже на Roblox, выглядит достойно, а также ничуть не хуже того, что мы видели в той же умершей Area F2. Так что, как по мне, разработчики движутся в правильном направлении, и помимо улучшения карт, они также добавляют немалое количество игрового контента и ведут работы над другими аспектами War in Arms. Ведь уже в предстоящем публичном тестировании игры нас ждут скины не только для различных пушек, а также оперативников, но и для кораблей, которые будут доставлять игроков на поле битвы. Более того, уже скорее всего в ближайшее время в War in Arms появится женский оперативник, и как по мне, она выглядит очень даже неплохо и отлично вписывается в общую стилистику игры. Но поверьте, это не все, ведь разработчики для нас готовят что-то грандиозное, и часть этого объявления вы как всегда можете увидеть сейчас на экране. Так что я, как и вы, с нетерпением буду ждать публичного тестирования War in Arms. Мне же сегодня будет очень интересно узнать в комментариях, что вам данной мобильной CQB игре не нравится больше всего и почему. А на этом, к сожалению, у меня все. Сегодня с вами, как всегда, был ваш любимый Балгеймер, и до скорого!